Воду пей перед едой, будешь долго молодой. Кожа рук вернет былое, сок чесночный и алоэ. Чем старее мужичок, тем важней ему лучок. Вену видно изнутри, уксус яблочный вотри. Натощак зуб чеснока, сутки вирус в дураках. Мед, лимоны и чеснок отдышку пустят на утек. Мед с морковью, облепихой, язву ног осадит лихо. Ревматизм натри и грей, соком редьки почерней. Болят суставы и спина, вотри репейник, семена. Артрит, подагру и склероз питай арбузами до слез. Настой из семечек укропа при энурезе чаще лопай. Лист осиновый положь, геморрой не будет гож. В стопы ног лимон вотри, боль не явится внутри. Нужный в яблоках пектин гонит прочь холестерин. Фарингит гнетут лимон, плюс шиповник, мед и сон. Огурец, морковь и свекла гонят камни смесью сока. Приложи к радикулиту лист от хрена свежий, битый. Коль желудок портит стул, подорожник ешь как мул. Скрой живицей недуг ног, чтоб без боли шастать смог. Коль заел фурункулез, каждый день ешь лук до слез. Сок свекольный чаще пей, чтоб не знал живот камней. Хочешь быть всегда здоров, пчел паси, не докторов. А если здравия все ж мало, ешь чеснок, горчицу, сало. Вот такую народную мудрость, друзья, нам оставили наши бабушки. А теперь возьми ручку, прослушай ролик еще раз и перепиши советы, которые подходят именно тебе. Спасибо за ваши лайки, друзья. Не болейте и до встречи в комментариях.